Приобретай комплект и получай подарок. С данным комплектом ваш АвтоВАЗ услышат все. Ну а что это за подарок? Досмотри это видео до конца. В данный комплект входит канальный усилитель Raven 2750. Сабвуфер Raven номинальной мощностью 1200 Вт. В комплекте с данным сабвуфером идет моноблок Barracuda 1.1400. Динамики Daily Audio Raven 200 номинальной мощностью 125 Вт. Твиттер от компании Daily Audio Phoenix Neo Twitter второй версии с номинальной мощностью 50 Вт. А также в этот комплект входит короб на трубе. Приобретая данный комплект, вы получаете любые подиумы в подарок. Количество комплектов ограничено, успей приобрести.